Главная ошибка умных людей. Они думают, что у других тоже есть совесть. Они верят, что если сами не предадут, то и их не предадут. Что если они честны, то и им никто не будет врать. Что если они помогают, им тоже помогут. Но мир так не работает. Большинство людей живут по принципу: выгодно беру, невыгодно бросаю. И никакой совести там нет. Именно поэтому умные люди чаще всего получают самые сильные удары. Потому что они долго не могут поверить в простую вещь. Не все играют по тем же правилам, по которым играешь ты.